Такая банка. Такая у нас баночка клевая. И вот это Слава. Это наш дырка. Будем его проварить. Вот она, старая гофра. Человек вообще жалуется на расход бензина. Коррекция на одном из коллекторов. То есть на одной из голове половин двигателя идет перерасход топлива. Возможно, это из-за порванной гофры. Возможно. Сначала сделаем высык и будем дальше смотреть, где есть утечка в выхлопной системе, ближе к первому лямбда-зону. Гофра. Хотели мы поставить банку вот эту, конечно, на патрол. Банка очень хорошая, очень сильно забирает звук. Вообще идеально. Вообще просто. Видео про Шкоду, там видно, машина орет, она прямоточная после установки. Просто машина работает тихо. Да, вот такая она внутри. Очень качественное изделие. Поставили вот так пока, вот такую банку. Посмотрим. Потом, если что, человек соберется, поменяем ему на более качественную. Так. Баночка непривычная. Да. Ой, газу. Приятно. Что посмотреть? Блядь, это может защита, ну, в смысле экран. Может быть такое, да. Давай. Так, ну что, тест-драйв вперед, сейчас поедем с прямотоком. Он туда лучше. Ну ладно. Можно и туда, какая разница. Вообще супер.
Он даже постреливает.